Так, ну попробуем. Эх, чё бы. Так. Пришлось беда, снова душа томится. Как же могло тогда так получиться? Ящик почтовый пуст, снова молчит мобильник, в сердце обиды грусть. Давит так сильно, ветер высуши глаза. Счастливые мои отказали тормоза. У моей любви что мне делать, как мне быть? Ой, не знаю я, как же мне тебя забыть? Дайте! Вскоре напился вчера пивом и горькой водки, но сегодня с утра стал такой четкий, еле глаза открыл, зубы почистил мечтою, я ведь почти забыл, как хорошо мне. Ветер высуши глаза. Счастливые мои отказали тормоза. У моей любви что мне делать, как мне быть? Ой, не знаю я, как же мне тебя забыть? Кайтинг! Пришлось и беда, снова душа томится. Как же могло тогда так получиться? Ящик почтовый пуст, снова молчит мобильник, в сердце обиды грусть. Давит так сильно, ветер высуши глаза. Счастливые мои отказали тормоза. У моей любви не делать, как мне быть? Ой, не знаю я, как же мне тебя забыть? Дайте!